Где мячик, друзья мои? Офигеть. Вот это жесть, я не знал, что так больно бывает. Если вам здесь супер легко, так же как Мише, Чего легко, в смысле? Можно пса натренировать, чтобы он так делал? Это нифига не легко прям. Ох ты ж мамка моя! ой, там что-то хрустнуло. Ты хозяин своих тазобедренных суставов. Можно я поприседать пойду? Это была разминочка. В смысле? Так, всем приветики, друзья, с вами Физкультурник, и сегодня необычный выпуск. Мы не будем кататься на велосипеде, не полезем ни в какие горы, я вам сегодня расскажу, как стать быстрее на велосипеде с минимальным количеством потраченных денег, правильно? Аэропозиция на велосипеде – это когда вы согнуты, у вас руки параллельно земле, и вы в такой красивой аэродинамической позе едете, помогает вам экономить от 30 до 50 ватт на 40 км в час по сравнению с обычной расслабленной позицией с прямыми руками. Это не просто много, это космически много. Никакие европейские, азиатские рамы за 15 тысяч евро или какие-то суперколеса не способны дать такой эффективности, как хорошая, правильная аэропозиция. Но недостаточно просто уметь ее делать. Нужно обладать определенной гибкостью, подвижностью своих суставов и вообще готовностью тела для того, чтобы становиться таким супер-аэромонстром. И, например, я на это не способен. Это мой главный ограничивающий фактор. Так в чем проблема? Проблема в том, что, во-первых, гибкость моя как у деревяшки, а во-вторых, я не занимаюсь этим, то есть не развиваю. Педали кручу, в зал хожу, а вот гибкостью не занимаюсь. И сейчас я понял, что без этого дальше никуда, потому что просидеть 3 минуты в аэропозиции и почувствовать, что все затекло, руки уже онемели, ноги уже не крутятся, такое себе развлечение, правда? А мы с вами должны, если хотим быть быстрыми, по-настоящему быстрыми, уметь ехать часами в классной аэродинамической позиции, получать все преимущества, которые она дает велосипедистам, таким как мы с вами. Собственно говоря, поэтому я обратился к моей сестре. Ее зовут Настя. Настя закончила огромное количество международных курсов по пилатесу, по кинезиологии, по движению тела, по всему чему угодно. И если честно, Настя, помимо того, что моя сестра, она еще просто невероятно крутой специалист в пилатесе, в движении, в реабилитации. И если кто-то уж и сможет объяснить такому деревяшке, как я, как правильно и что делать для того, чтобы становиться гибче и лучше на велосипеде, так это точно Настя, правильно? Все верно. Собственно говоря, Настя, расскажи, что будем делать сегодня. Так, всем привет, как Миша уже сказал, меня зовут Настя, я его сестра, я тренер уже с примерно 10-летним, наверное, стажем, очень много всего делаю, и фишка спортсменов, что спортсмены очень много думают про мышцы, что мышцы должны быть сильные, мышцы должны быть эластичные, гибкие, но это не совсем так. На самом деле за силу, за реактивность, за эластичность и так далее отвечает наша соединительная ткань, фасция, а разрешает всю эту историю делать только мозг, это центральная нервная система. Поэтому сегодня, помимо того, что мы будем работать с мышцами, что неизбежно, в принципе, в любой тренировке, мы будем делать огромный акцент на соединительную ткань, на фасцию, и мы будем делать акцент на ее свойства, а также мы немножко подшаманим нервную систему, чтобы она разрешила Мише сидеть глубже, двигаться резче и выдавать большую мощность. И, друзья мои, эксперимент будет продолжаться не один день. Сегодня Настя покажет комплекс, который я буду делать следующие 30, а может быть и пусть будет 40 дней. Следующие 40 дней достаточно, чтобы результат почувствовать? Думаю, да. И мы как раз сможем посмотреть до и после, сравнить твою позицию, которая будет сегодня, и сравнить то, какая динамика у тебя будет уже потом. И все оборудование, все вот эти мячики с Озона и Алиэкспресс. Я попросил Настю специально таким образом подготовить тренировку, чтобы каждый из вас мог делать это дома, в офисе, на улице, не знаю, в коврике для вашей собаки, в общем, где угодно, где вам вздумается. И не нужно было какого-то специального оборудования, типа пилатес, реформеров, тренажеров и так далее. Все для максимально простого, но эффективного способа улучшить свою гибкость. И если кто-то решит вместе со мной делать эксперимент, обязательно подписывайтесь куда? Правильно, на телеграм-канал. Там можно будет в комментариях рассказывать, а как у вас получается стать гибким и аэродинамичным благодаря вот этому комплексу. Или ничего не работает, и надо снова на балет идти. В общем, погнали, наверное. И первое, с чего мы будем начинать, это работа с такими мячиками. Их можно в домашних условиях заменить, не поверите, носками с гречкой, то есть просто засунуть гречку в носки, все это обернуть и работать с ними. Можно заменить на теннисные мячики. Единственное, вам будет чуть более ярко в ощущениях, но в целом тоже можно. Такие мячики — это просто Озон, Wildberries,
где угодно, Алиэкспресс. Заказывайте средний диаметр, средняя мягкость. Ссылочки оставим все, конечно, в описании. Если вдруг решите купить такие мячики, что они стоят по 250 рублей, как говорится, друзья, русскому дороже. Эти стоят вообще-то по 2000 рублей. По 2000. Это итальянские мячики, на секундочку. Да, итальянские мячики, друзья мои. Ну что может быть лучше для русского человека, чем носок с гречкой? Куда вы, друзья, положите свой носок с гречкой? Напишите в комментариях обязательно. Для начала мы с тобой сделаем первый тест. Мне нужно, чтобы ты встал в свою аэропозицию, как ты ее представляешь сейчас. А можно вопрос? Смотри, да. Велосипед, он как разноногий вид спорта, да? То есть у тебя одна нога впереди, другая нога чуть сзади, когда педали крутишь, да? Логично. То есть либо вот так, собственно говоря, мне вставать параллельно ногами? Тебе вставать параллельно с ногами, потому что мы пока смотрим не динамику, мы пока смотрим статику. У меня чуть согнутые ноги, да, так. Я наклоняюсь, и мне нужно, чтобы у меня максимально низко я опускался. Но у меня сейчас уже напряглось все абсолютно. У меня тянет здесь, у меня тянет здесь, тянет под лопаткой. То есть, на самом деле, вот это для меня более комфортная позиция, да, если чуть особенно носки встать, потому что я педалирую. Да, педалируешь ты носками. Да, носками все-таки, да. Вот это, наверное, предел, в котором даже я, друзья мои, когда кручу велосипед, я понимаю, что вот в этой позиции уже, когда вот так глубоко наклоняюсь, пытаюсь локти опустить, у меня здесь все натягивается, и я сильно теряю в мощности. То есть даже не то, что я не могу по гибкости долго сидеть, я могу так сесть, но в этот момент ваты я не могу выдавать те, которые могу выдавать в более вертикальной позиции, наверное. И все это очень логично. Я хочу, чтобы обратили внимание на то, что вот здесь очень сильно подкручен таз, и как раз-таки вот это не дает нам огромной мощности в ногах, чтобы они реактивно отстреливали и работали на пружинку. Собственно, над этим мы тоже сегодня поработаем. Возвращайся тихонечко, только не сломайся, пожалуйста. Первое, что нужно будет сделать, это самое элементарное, просто покатать мячик ногой. Почему? Потому что стопа – это прям must-have всего. Прям ставишь ногу. Куда? И как хочешь, абсолютно просто катаешь. Это не так важно, будешь ты это делать сильно, будешь ли ты делать это легко. Желательно каждый раз делать по-разному. А сколько делать? Просто буквально секунд 15 на каждую ногу, покатать просто для того, чтобы пробудить рецепторы, чтобы нервная система начала понимать, где вообще находятся твои ноги. То есть, таким образом, ты рисуешь в карте своего тела ногу, что смотри, она здесь, потому что дальше мы будем с ней работать, и дальше это прям будет для нас критично важно. Слушай, смотри, вопрос. Да. Я когда, не знаю, друзья, кстати, напишите, у вас так или нет. Еще раз, я велосипедист начинающий. Я всего пару лет катаюсь на велосипеде, до этого занимался более реактивными видами спорта, взрывными. Спринт бегал, в американский футбол играл. И в детстве никогда цикликой не занимался. Да, то есть для меня циклические виды спорта новые. Так вот, и когда я еду на велосипеде, особенно когда у меня ваты начинают расти, у меня нога, несмотря на то, что педали, да, мы все знаем с вами, они где-то вот здесь вот прикреплены к ноге, я начинаю как будто пальцами ног помогать докручивать педаль. Хотя там карбоновая пластина, она не гнется, совершенно бесполезна. Я просто наоборот теряю мощность, да, ногой. Это почему происходит, Настя? Это происходит потому, что у тебя как раз недостаточно вот этой пружинистости, эластичности у стопы и у ахиллова сухожилия, что мы сегодня тоже ближе к концу уже с чем поработаем, и твои пальцы пытаются компенсировать, они пытаются захватить, чтобы максимально помочь тебе захватиться за эту историю. Да, это примерно, когда мы возвращаемся к истории про то, когда мы были животными, еще с цепкими большими и не только большими пальцами ног. Вот, и очень сильно себе помогаем лазить по деревьям. То есть ты практически лезешь по велосипеду в этот момент, когда ты его крутишь. Логично. Окей, Первое, с чего начинаем, по 15-20 секунд мы покатали мячик стопами, да? Причем можно это делать, на самом деле, еще до тренировки. Можно положить такой мячик где-нибудь около раковины, пока вы чистите зубы, вы можете его катать. Это будет очень клево, и я рекомендую это абсолютно всем. Приятно так вообще, если честно. Да, он очень мягенький, приятненький и пробуждает огромное количество рецепторов. В том числе, кстати говоря, рецепторы, которые связаны с тазовым дном, с тазовой диафрагмой, мы еще и обеспечиваем себе безопасность кора. Вроде бы очень простое движение, на самом деле очень круто. Ну что, погнали радоваться? Давай. Тебе нужно будет сесть просто на коврик. Как? Вот просто сесть. Вот как ты с ногами садишься? Вот так? Я сижу вот так вот. У меня избыточная подвижность как во внешнюю сторону бедер, поэтому мне вот так сидеть удобно. Отлично. А вот так, например, нет. А так тебе пока и не надо сидеть. Тебе нужно под седалищные кости положить вот эти мячики. Под оба? Да, под оба. То есть седалищные кости, друзья, это то, где как раз у вас в седло упирается сзади, да? То, как раз на чем вы сидите, да? Когда вы чувствуете вот эти два выступа.
И на них просто нужно посидеть, возможно, побалансировать. Если тяжело, можно поставить пальцы рук или руки, да, чтобы балансировать. Просто дать немножко фасции напитаться. Здесь можно себе это представить как губка для мытья посуды. Ты ставишь ее под воду, она напитывается, и мы просто ждем секунд 20-30, чтобы она напиталась. И стараемся не двигаться пока что, даем просто напитаться. То есть это не так важно, вот именно, что она прям идеально под седалищными, да? Нет. Куда-то рядом поставил достаточно, да? Главное, ты положил под седалищные, ты примерно их чувствуешь, ты понимаешь, что ты с ним немножко скатываешься, но все равно держишься. И вот сейчас тебе нужно будет слегка двигаться на них вперед и назад. То есть просто, чтобы твой таз, здесь мы не думаем ни о движении таза, ни о движении ног, мы просто двигаемся попой по мячикам. Все, это прям элементарная история. Для чего это нужно? Мы начинаем расслаблять заднюю линию, чтобы когда Миша уходил в аэропозицию, когда вы уходили в аэропозицию, ваша задняя линия давала удлиняться. Да? То есть не просто мы ее тянули, а она такая, можно. Оказывается, это все можно. И немножко вправо-влево, чтобы тебе было тоже прям хорошо. Друзья, если вы включили видео на этом моменте, вам точно не совсем понятно, что происходит, но очень весело. Подожди, мы еще другие места не клали. Мячики. Где мячик, друзья мои? Где Найди мячик. Где ваша седалищная кость? Каждый выбирает седалищную кость там, где ему комфортнее и приятнее. Да? Вот. Да. Смотри, теперь тебе нужно из-под левой убрать мячик. Из-под левой, левая, вот она. Левая, вот она. Поставить левую ногу согнутую в колени, поставить руки в упор и правую ногу вытянуть. Вот так вот, да? Да. Нормально? Приподнять ее? Приподними. Ох, вот прям у меня напрягается квадрицепс. И опускаешь, вот расслабляешь полностью. Теперь ты поднимаешь не квадрицепсом. Я прям чувствую это. Смотри, не квадрицепсом, а ты давишь попой в мячик, чтобы у тебя поднялась нога от задней линии. То есть ты вот этой частью поднимаешь, а не вот этой. Пока не получается. Я пока понимаю, да. Поднимаю. Сейчас, секунду, это нормально. Буду пробовать. Сколько раз так сделать? Пока ты не начнешь чувствовать, что у тебя включается именно задняя линия на подъеме. Здесь нет какого-то универсального 5, 6, 7, 8. Это может быть 2 раза, это может быть 20 раз. Но мне самое главное, чтобы ты начал давить седалищной костью в мяч, и от этого, как рычаг, у тебя начинает подниматься нога. Да, во-первых, она начинает подниматься выше моментально. Естественно, квадрицепс будет работать. Да. Это без вариантов совершенно. Здесь работает подвздошно-поясничный квадрицепс, здесь работает вообще все тело. С каждым разом я все больше чувствую, что задняя поверхность включается в работу, и я прям чувствую, как у меня ягодица начинает давить в пол. То есть тебе как раз и нужно вот это ощущение погружения и рычага вверх. Прикольно, очень амплитуда увеличивается, когда ты вот так делаешь. Да, смотри, теперь мы с тобой поднимем ногу, продолжаем давить седалищной костью, и просто стопой мы поворачиваем вправо-влево. Да. А от стопы у тебя будет все тоже вращаться. И здесь мы даем такой некоторый, это называется твик. Да, то есть мы чуть-чуть играем с положением. У меня, знаешь, что происходит? У меня максимально хочет выключиться ягодицы, которые давят в мяч, и включиться квадрицепс, чтобы держать на весу. Да, конечно, естественно, он же умный, он же хочет облегчить тебе задачу. Это прям... Да. Друзья, в общем, приседать со штангой в зале попроще, я вам скажу. Это нифига не легко прям. Это сильно напрягаешься. Теперь смотри магию. Попробуй просто поднять ногу, она теперь поднимется. Оба! Сильно выше. Слушайте, ребят, я понимаю, что на видео, на ширике особенно объектив не так видно, но такое ощущение... Офигеть, реально. Офигеть просто. То есть я до этого поднимал вот так вот и такой, типа, офигеть, как дальше не идет. И сейчас вот просто у меня хлоп, она офигеть. Мы можем даже сделать такой тест, убери сейчас из-под правой седалищной кости. А что произошло? Почему так работает? Сядь с прямыми ногами. Во-первых, почувствуй, что она у тебя сидит. Нет, вот смотри, вот с прямой ногой я вот здесь вот не могу ее, то есть я вот здесь... И потянись к ногам. Офигеть, я не могу ее распрямить. Потянись к ним. Не, ну тут вообще... Смотри, вот, да, мы можем просто увидеть, как это... Блин, офигеть, то есть я вот эту не могу, ну, давайте так еще раз. Я реально плох вот в этих движениях, да, то есть вот это явно не моя сильная сторона. Но вот здесь у меня нога лежит, и мне с ней комфортно, а тут я как бы, как обычно. Да. Блин, прикол. Хорошая новость, у тебя есть вторая нога. Да. Поэтому... Вообще, да, это очень приятно, что есть вторая нога. Окей, я положил мяч снова. Ты положил мяч. Ты поставил ногу, сделал упор в руки, и твоя задача снова начать давить седалищной костью в мяч так, чтобы нога начинала подниматься. Не, ну вот этой ногой уже, видимо, проще, потому что... Нервная система уже знает, что мозг уже понимает, что я хочу сделать, да. Ну, то же самое, да, здесь как бы мы должны дать людям ориентир, что здесь важно... на ощущение работать, да, а не на количество раз. То есть, когда вы почувствовали, что все у вас, как бы, вы можете давить, да, нормально, что у вас включается нормально задний поверхность бедра, меньше включается квадрицепс. Он будет включаться. И если он у вас очень сильно перенапрягается, чуть-чуть его пошевелите.
Дайте ему немножко какого-то массажа, дайте ему немножко расслабления, прям мануального, чтобы потом снова концентрироваться вот на этих маленьких ощущениях, что вы именно давите седалищной костью вниз, и от этого нога просто рычагом поднимается. Слушай, а пока я делаю массаж, как бы многие, кто занимается велоспортом, ходят на массаж и думают, что массаж должен помогать как раз в расслаблении, растяжке и так далее. Насколько это работает на самом деле и как и работает ли вообще? Вообще массаж – это очень классная тема. Массаж – это здорово всегда, это приятно, это полезно, это разгоняет кровь, лимфу. Но главное понимать, зачем вы его делаете, для чего вы это делаете. Если, например, это массаж с пассивной тракцией, с пассивным вытяжением, то, вопросики. Если это массаж миофасциальный, когда мы действительно работаем с глубокими слоями, когда мы действительно помогаем мелким мышцам двигаться и фасции тоже каким-то образом двигаться, да, это круто. Я всегда за то, чтобы делать все, в чем тебе комфортно. Окей? Ну, вроде да. Как ощущение? Ну, намного легче ноге, конечно, становится, как будто Давай делаем ретест. Как будто она... вот я сижу, для меня это как бы... Для меня это невозможно. Ну, еще раз, ребят, чтобы вы понимали, я сижу обычно, то есть я могу с прямыми ногами сидеть только вот так вот, когда я сзади опираюсь. Я настолько не гибкий в этих положениях, то есть если я вот так могу как угодно ноги завернуть, да, то вот здесь я вот не могу. И вот здесь я могу спокойно сидеть, мне комфортно. У меня, как бы я чувствую все равно спину, но у меня гораздо проще, чем обычно. То есть я могу сидеть, по крайней мере. Здесь вот как раз классная ремарка про спину. Научиться, да. Да, классная ремарка про спину, что здесь на самом деле задняя линия, она не заканчивается на попе, она продолжается дальше, и дальше тебе нужно будет лечь на спину. То есть в смысле... Мы будем работать дальше со спиной, да. Ага, окей. Ну, кстати, на самом деле из прикольного, да, то есть, а если я правильно понимаю, что если вот я буду делать 40 дней буду это делать комплекс, то в целом я в теории смогу даже пальчиками до ног дотянуться. Я думаю, ты сегодня уже сможешь дотянуться пальчиками до ног, но... 40 дней за день, друзья мои. 40 дней за один день. Смотри, тебе нужно лечь на спину. Согнуть ноги в коленях, поставить стопы достаточно на комфортном расстоянии. Здесь нам не так принципиально, как далеко они будут стоять. Нормально? Принципиально, да, чтобы ты себя ощущал комфортно на спине. Ой, мне очень комфортно. Тебе комфортно. Да. Руки собери в замочек, направь большие пальцы вниз и убери всю эту историю за голову. Вот так вот. Да, собери локти где-то 45 градусов, чтобы вот у тебя голова лежала как будто в корзине. Оставляем локти обязательно где-то 45 градусов, чтобы лопатки не меняли положение. Сейчас сделай вдох. С выдохом кивни головой и скрутись до нижних ребер. Мы делаем упражнение, которое называется chest lift. Так. Дружочек, давай еще скручусь. Выдыхай, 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 выдыхай. Вот здесь стоп, плечи немножко расправь. Сделай вдох здесь. И на выдохе еще больше погрузи грудину. Нет, не поднимайся. Мне нужно, чтобы ты вот эту штучку, грудину, косточку посередине, просто погрузил. Есть? Запомни свои ощущения и мягко раскручивайся обратно. Супер. Теперь. То есть как будто втягиваешься внутрь собственной грудины. Да, представь, что ты ящерка, которая такая раскрывает капюшон назад. Окей. Да? Но сейчас мы с тобой положим мячики под середину спины. Прям присаживайся чуть-чуть, чтобы мы показали людям, куда мы кладем мячики. То есть вот здесь у нас лопатки. Ниже лопаток, по бокам от позвоночника, вот сюда мы кладем эти мячики. И тихонечко укладываешься назад, чтобы они примерно где-то симметричны были, плюс-минус. И уже вот здесь, на самом деле, на старте у нас разгибание грудного отдела. И оно может быть таким не очень комфортным. Поэтому мы его стараемся делать мягким. Если у вас здесь теннисные мячики, вам будет очень интересно. Да больно будет. Ну ладно, будет больно. Если у вас носочки с гречкой, вам будет поприятней. Но они не будут так перекатываться. Поэтому вспоминаем то, что мы делали сейчас. Мы делаем вдох. На выдохе киваем головой, направляем взгляд вниз и скручиваемся до нижних ребер. Плечи оставляешь широкими. Супер. Вот здесь делаешь вдох. И на выдохе грудину вниз и раскрываешь спину. Помнишь, ящерка-капюшон? Плечи не зажимай. Ящерка-капюшон. Ящерка-капюшон. А теперь самое прикольное. Поднимаешь таз. Чуть-чуть. Оба. Ёшкин-кошкин. И начинаешь кататься вперед и назад по мячикам. И вот здесь такое ощущение, как будто тебе кто-то чешет спинку изнутри. Да. Вот кто-то внутрь туда залез и почесывает тебе спинку. И причем левую как будто больше. Жизнь такая штука. Мы вообще не симметричны. Это правда. Просто катайся туда-сюда в кайф. Это даже не воспринимай как упражнение. Видно, да, что очень легко, непринужденно, кайфует человек. Можно я поприседать пойду? Нет. Пороговые интервалы, ВО Макс сессии, что-нибудь. Плечи расслабляй, помни про капюшон у ящерки. Ой, да, плечи расслабили. Да, двигаешься, прям двигаешься. Сколько по времени? Слушай, пока двигаемся. Не, ну в целом для людей, чтобы да, потом... в целом для людей в районе минуты минимум.
Почему? Минимум минута. Минимум минуты. А И лучше? это пока не размягчится, пока ты не начнешь чувствовать, что оно там прям тает, как мороженка. Теплое на итальянском солнце. Вот начинаю чувствовать. Да. И здесь очень важно, мы это делаем медленно. Фасция не очень любит быстрое движение, она любит медленное, мягкое движение. И не раскрываемся обратно, мы все еще остаемся в сгибании грудной клетки. Блин, это сложно. Конечно, а ты как хотел. Я же не приседать тебе со штангой. Да уж. В R-позиции стоять. Остаемся. Сначала кладем таз вниз, и затем мягко раскрываемся назад. И вот сейчас уже разгибание становится очень приятным. Ох, боже. Здесь уже очень Да, хорошо. теперь я готов на этих мячиках до завтра лежать. Да. Если у вас есть такой человек, как я, который вас тренирует, или которого вы можете подозвать и сказать: слушай, помоги мне, здесь очень классно будет положить руки на грудину и поделать вот так. Просто от грудины шатаете человека вправо и влево, ему становится еще более хорошо, он кайфует, наслаждается жизнью. Интересно, можно пса натренировать, чтобы он так делал? Можно кота. Кошки, они же топчутся, мне кажется. Вот можно Да. Но что-то- они не тренируются. Пса за вкусняшку можно чему угодно научить. Ну да. Ну да. Пес остеопат. Вот. Остеопес. Остеопес. Остеопес и ящик. Блин, офигеть, там как будто что-то отпускает вообще. А там действительно как будто что-то отпускает. Ну, а Это если очень сам ты прикольная делаешь, штука. то просто лежишь и все. На самом деле ты можешь просто своей рукой тоже это поделать. Например, одну руку оставить за головой, а второй Вот ты так, просто да. можешь покачать грудную клетку. Это будет немножко не так, Ну но... да, это немножко... Слушай, ладно, но качай эффект мне все равно грудную тот. клетку. Так Вот. сильно Качай меня эффективнее. дальше. В общем, Качай меня ребята, полностью. припахивайте свои вторые половинки. Никто вам грудную клетку не покачает другой. Соседа зовите. Да. Теперь нужно снова скрутиться. Скручивайся. Так же, да? Да. Плечи. Поднимайся есть выше. плечи. Поднимайся выше, я уберу мячики. Оп, ложишься обратно и... Ёж, О, матрёш, боже. просто. У меня спина как будто, друзья, она как будто такая, знаете, была напряжена, как будто сейчас растеклась просто, как мороженое на солнце растеклась просто по коврику. Такой мягкой спины у меня никогда в жизни не было. Итальянское джелато. Вообще просто. Теперь снова делаешь вдох, ну, скручиваешься, ящерка, капюшон, помни. Плечи. И, о боже, магия, смотрите, какая красота. Как красиво человек просто. Теперь вот здесь останься на этой высоте, выдохни еще больше в грудину, да, и вот, ты посмотри, какая красота. Вот это сгибание грудной клетки. Супер, вот это шикарно. Возвращайся обратно. Ушко. Офигеть. Отлично. Это еще не все. Теперь нужно повернуться на живот и мячик положить на центр грудины. Ага. Грудина. Грудина, центр. Мячик. Ложишься, руки под лоб. Если вдруг вы девушка, которой очень повезло природно, вы можете положить либо два мячика, либо под мячик что-то подложить, ну, либо каким-то образом что-то раздвинуть и положить. В любом случае, мячик должен лежать на середине грудины. Что важно здесь? Расслабить плечи. Ага. Да, это первое. Удобное положение таза, чтобы поясница здесь не напрягалась. Ага. Тебе комфортно? Да. Если вдруг вот здесь у вас напрягается поясница, под таз, под подвздошные кости, под вот эти, которые торчат, можно подложить коврик, подушечку, что угодно. Главное, чтобы грудина лежала на мячике. Угу. Кайф? Да. Кайф. Если опять у вас есть кто-то, кто вас пошатает, это классно. Если у вас нет никого, ну... А как работает шатание, Настя? Почему оно так прикольно работает? То есть, меня никогда никто не шатал. Почему это так прикольно работает? Это так работает, потому что для нервной системы, во-первых, это история про успокоение и расслабление. То есть представь, когда мама качает ребенка, она его тоже немножко похлопывает. Это перкуссия, это успокоение для нервной системы. И фасция, она просто на уровне вот сигналов от нервной системы, она расслабляется. Слушайте, да, у нас же младенец 4-месячный. Когда его реально похлопываешь, ну и покачиваешь, но у кого есть дети, понимают, они гораздо успокаиваются быстрее и засыпают. А почему? Потому что это, я так понимаю, стимуляция того, что они чувствуют внутри утробе матери, когда идет сердцебиение, и внутренние органы, они как бы сжимают и расслабляются. И это тоже, да. Ты постоянно чувствуешь. Да. И вот это механическое воздействие на фасцию, медленная перкуссия, это очень круто. Причем она может быть более глубокая. Да. Да, и это будет одно
она может быть более поверхностная, это будет другое. Если мы хотим активизировать нервную систему, и, например, вам нужно, наоборот, взбодриться, а не расслабиться, то вы можете это делать быстрее. Это совсем другая история, да? Окей, ты полежал вот здесь. Снова мы отжали как губку для мытья посуды, чуть-чуть подвинули руки вперед. И вот смотри, сейчас мы будем работать от взгляда. Взгляд у тебя направляется на лоб, сначала вверх. Есть. Теперь начинаешь... То есть, стоп, секунду, для всех, чтобы было понятно. Я сейчас просто глазами как будто пытаюсь посмотреть себе на лоб. Все верно. Ага. И теперь начинаешь чуть поднимать голову, делать небольшое разгибание в шее. А вот теперь вот отсюда мячик толкаешь грудью вперед. Во, супер! Чуть расслабь плечи. Ага. Теперь обратно стекай вниз и ложишься вниз. Еще раз. Мы запускаем сегментарное движение, то есть с каждого позвонка. Первые позвонки – это у нас всегда взгляд. Первый взгляд поехал. За взглядом поехала шея. Прям представляете, как велосипедная цепь. И потом начинаем вперед выталкивать мячик. Вперед, вперед, вперед. Не вверх, вперед. Как будто вы разведчик, который ползет под колючей проволокой. И нужно вот этот мячик толкнуть вперед. И обратно вниз. Сколько раз? Я думаю, раза 3-4 будет достаточно нам с тобой сегодня. Вообще, опять же, пока вы не чувствуете, что это движение идет легче. Здесь нет универсального 5, 10, 15, 20. Есть ваши внутренние ощущения. Здесь очень важно к себе начать прислушиваться. Кстати, хороший повод начать слушать себя и свое тело. В следующий раз мы с тобой останемся в твоей верхней точке. Ну, кстати, и правда, я вот начинаю делать. Первый, когда по 2 раза делаешь, не понимаешь, что значит идет легче. Да. А вот на 3/4 такой, ну все, реально намного легче. Здесь вообще следим, легче. Что чуть меньше шея, да, то есть не нужно ее так сильно разгибать. И теперь только глазами подвигай вверх и вниз. Только глаза у тебя. Больше ничего не двигается. На полную амплитуду? Да. То есть смотри вверх, максимально вниз, да. максимально вверх. Да, и стараешься Быстро голову или не медленно? двигать. Как хочешь, как тебе комфортно. Здесь нет конкретного указания, есть просто движение глаз. Хочешь прикол? Да. Я могу медленно поднимать взгляд, но не могу медленно опускать. Потому что ты сейчас находишься в разгибании, твоя нервная система готова его поднимать. То есть разгибание – это когда мы смотрим наверх, а вниз ей очень не нравится. Офигеть, я прям вниз у меня бросается прям взгляд. То есть я, знаете, я могу поднимать зрачки медленно, прям, знаете, так типа очень медленно, там вот смотрю, оп, поднял. А вниз я не могу так делать, прям я хлоп, они у меня падают как бы вниз сразу. Офигеть, я даже не знал, что так бывает. Попробуй вправо-влево. Прям посмотреть? правый уголок глаз, левый уголок глаз, да. Верхний или просто? Нет, просто. То есть просто глаза у тебя вперед, и вправо-влево, вправо-влево, вправо-влево. Налево лучше смотрится, чем направо. Ну, это уже вопросики. Ну, налево как будто больше рейндж, чем направо. Вполне возможно, потому что еще, заметьте, направо начинает еще голова двигаться при этом. Да. Контролируй, чтобы она не шла. Только глаза, право-лево, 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 лево-право. Здесь делаешь вдох и с выдохом мягко от грудины опускаешься вниз. Сначала грудина, потом все остальное. А зачем мы смотрели глазами, Настя? Мы работаем с нервной системой, обеспечиваем ей некоторую безопасность в положении разгибания грудной клетки. То есть твоя аэропозиция, она предусматривает то, что ты будешь делать небольшое разгибание. И тем, что мы работаем с глазами, мы даем ей безопасность. Смотри, что мы можем и сюда смотреть, и сюда смотреть, и сюда смотреть, и сюда смотреть. И для тебя это будет безопасно, мы можем не менять это положение. Попробуй сейчас сделать это же разгибание, посмотришь, как увеличится твой range of motion. Как это по-русски? Диапазон движения. Диапазон движения, да. И грудью вперед. Офигеть. Офигеть. Да, Офигеть. Да не, без шуток, не может быть такого. Офигеть. Чуть-чуть меньше разгибания в шее, чтобы было честно. Офигеть. И грудью вперед еще. Так не, ну оно же само происходит. Да, я понимаю. Ты не мог так сделать. Да, то есть подъем здесь грудной клетки намного стал лучше. При этом у нас достаточно свободная поясница, она вообще не напрягается. Вообще не напряжена. И это самое важное. Поэтому, если поясница напрягается, подкладывайте коврик. Здесь все хорошо, мы мягко уходим назад, убираем мячик и буквально 10 секунд просто лежим, отдыхаем перед ключевым началом тренировки. Это была разминочка. В смысле? Мы подготовили тело для того, что оно будет делать дальше. Классно? Классно, да. Супер. Теперь поставь руки около плеч, оттолкнись и перейди в положение на четвереньки. Вот так вот, да? Да. Значит, что мы делаем на четвереньках? Для начала... Я стол. Ты стол. Расслабляем плечи так, чтобы они не подходили к ушам. Кисти у тебя под плечами.
колени примерно под тазом. И таз уже вот здесь в хорошем положении, да, то есть он никуда не подкручен. Да, что важно здесь? Да. Ты не проваливаешься в арке спины, а ты немножко подбираешь ребра вверх и толкаешься руками, как будто отжимаешься. Вот, красавчик. Чуть-чуть взгляд направь вперед. Вот такая замечательная у нас позиция. Классно? Классно. И теперь представь, что твои седалищные кости, на которых ты сидел на мячиках, начинают раскрываться назад. Ты чуть толкаешь себя руками, смещаешься назад. Прям толкай руками еще, чтобы был импульс. И вот чувствуешь, они пока еще раскрываются, но в какой-то момент все, вот видите, они подкручиваются. Да. Вернись на место, где они еще раскрылись. Вот здесь. И продолжай еще раскрывать их назад. Еще Вот раскрывать, тяжело, еще тяжело, раскрывать, тяжело. еще раскрывать. Стоп. И теперь тебе нужно голенями, нижней частью голени и стоп, толкнуть себя так, чтобы ты пошел в злую кошечку. То есть таз подкрутился, и в злой кошечке ты переносишь себя снова вперед и раскрываешься снова в нейтральное положение. И раскрыл таз. Есть? Да. Есть. Вот сейчас вот она отпустила, да. То есть это как бы, это кошка-корова, только какая-то своеобразная, да? Динамическая волна. Ну, то есть, Смещаемся, как бы, смещаемся, смещаемся, вот я толкаю себя смещаемся, руками, смещаемся. И ты здесь остановись, сделай вдох, и на выдохе еще больше таз немножко проверни. Сюда. Вот, вот. И теперь оттолкнись ногами и руками, начни подкручивать таз. Таз первый. И вперед переносишь себя и раскрываешься. Да. Визуально движение очень небольшое, но там внутри происходит столько всего. Слушайте, Да? это просто жесть какая-то. Ага, поехали. Еще раз, подкручивай. Поехали, ногами отталкивайся. И волна. Теперь небольшой лайфхак. Когда ты будешь смещаться назад, мне нужно, чтобы ты представил, что между твоими седалищными костями эластичная лента. И когда ты смещаешься назад, ты ее как будто между седалищными костями натягиваешь. Есть? Да, я понял. Ну, понял. На самом деле, друзья, когда ты объясняешь, что ты натягиваешь седалищные кости как будто эластичной лентой, это звучит как работа с тазовым дном. Но вот эти и шутки про тазовое дно. Но на самом деле, типа, вот я сейчас стою такой, окей, в целом, я гораздо лучше понимаю, что это значит. Ну что, попробуем, поехали дальше. Да, на самом деле аэропозиция. Ну вот я сейчас вот натягиваю. Да. И смотрите, какая красота. Докуда мы уже дошли. Вот, и все, дальше не могу, дальше надо... Все, стоп. Ага. Дальше снова ногами отталкиваемся. Можно я поясню? Вот дальше я не могу, это значит, что если я иду дальше, у меня просто таз начинает как бы заворачиваться, да, Настя? Как? Да, он начинает уходить в задний наклон. Да, то есть вот сейчас он у меня как бы прямой, красивый, как я хочу, чтобы он у меня был вот повернутый, да, в аэропозиции, да. Поехали снова сюда, подкручиваешь и вперед. Ага. Добавим сюда еще один моментик. Помнишь эластичную ленту между седалищными костями? Да. У тебя такая же между лобковой костью и копчиком. Все, понял, еще раз. Представь, что они пересекаются, да? Они пересекаются. И вот эта точка пересечения – это то, чем тебе как раз нужно тянуться назад. Кстати, давай на самом деле скажем всем, что почему в том числе мы это делаем. Мы мало говорили про механику аэропозиции. Да. Но я думаю, может быть, я отдельно потом это запишу. Суть в том, что ты в любом случае, когда садишься глубоко на велосипед, ты подкручиваешь таз и как бы пересаживаешься, переваливаешься на переднюю часть промежности, да, как сказать-то. То есть ты как бы, если ты в расслабленной позиции сидишь на седалищных костях, ты можешь это себе позволить. В аэропозиции ты в любом случае должен как бы подкрутить таз копчиком вверх и пересесть как бы вот, и поэтому, если вы умеете подкручивать таз копчиком вверх, то тогда у вас аэропозиция будет заниматься гораздо проще. Для чего нам эта история нужна? Для того, чтобы у нас была согласованная работа грудобрюшной диафрагмы, тазовой диафрагмы, вот оно. Чтобы все мышцы центра, глубокие мышцы центра, работали согласованно, и это нам позволяло выдавать максимальную мощность и безопасность. То есть мы здесь делаем безопасно для поясницы, мы делаем это эффективно для таза, для тазобедренных суставов. И поехали. Представляешь себе две этих эластичные ленты, вот ты уходишь назад, кайф, смотри, какая красота. Мне даже страшно, насколько глубоко я сейчас могу идти. Да, и попробуй То есть сейчас... у меня голова на самом деле такая, типа, не, чувак, подожди, в смысле... Мы там не были. В смысле таз еще нормальный, да. И снова ты начинаешь ногами толкаться, подкручиваешь таз, волна вперед. И добавим здесь чуть-чуть реактива. Что такое реактив? Когда ты смещаешься назад, ты представляешь, что натянул пружину, и она тебя резко выбрасывает вперед. Ты ее натянул, и она тебя прям от ног ногами надавив в пол. Да, супер. Но чуть больше от реактива сразу подкручиваешь таз. То есть уходишь, ногами надавил в пол, это запустило супер пружину. Не забывай про движение головы. Когда у тебя злая кошка, голова идет вниз между колен.
Да, супер, отлично. Продолжай пружинить. Отлично. Со следующего раза 2 пружинки назад. Пружинка, пружинка, вперед. Да? Отлично. Это пока была мышечная, да? Чуть-чуть ее больше, прям пружинка, пружинка, как будто бросил, и она сама вперед. Голову не забывай, грудную клетку не забывай. Пружинка, пружинка, вперед. Супер, красавчик. Прикольно. Поехали. Пружинка, пружинка, вперед. Отлично. Еще. Пружинка, пружинка, вперед. И прям еще брось таз назад. Дай ему вот, вот. Ты посмотри, какая красота-то. Офигеть. Еще. Отлично. Офигеть, друзья, просто вообще. Космос насколько садится. Офигеть. Круто? Да, то есть у меня вот сейчас как бы таз подкручен так, как у меня до этого был подкручен таз, ну вот в этом положении. Да. Сейчас мы сделаем промежуточный ретест. Сядь, пожалуйста, с прямыми ногами, потянись вперед. Посмотрим просто, как это у тебя сейчас происходит. Офигеть, просто вообще страшно, что теперь. Неплохо. Ну, у меня лучше стало точно. Ну, как бы я все равно по-прежнему деревянный. Давай так. Тут Ты же не еще деревянный, надо... ты прекрасен. Да. Нужно понимать, что типа вот, ну, как бы насколько ощущение комфорта. Сейчас Садишься- ноги, смотри, расслабленные Да, становятся. именно. Ноги расслаблены, спина расслаблена. То есть ты сидишь, я в таком положении могу сидеть, например, работать, да, вот сейчас. Да. То есть изначально, когда я вот, ну, сажусь в это положение, то есть для меня это, ну, в смысле, еще раз, друзья, это реально прикол, потому что для меня это непривычное положение. То есть я очень сильно, у меня очень натянутая задняя цепь всегда, что мне хорошо позволяло бегать спринт, потому что я как такой очень плотная пружина. То есть я могу выдавать большую мощность, но как бы... Но она травматична при Недалеко. этом, да. Я постоянно травмировался задний пояс бедра из-за того, что она как бы слишком жесткая у меня была, но ну, реактивная очень была, да. То есть вот сейчас мне очень комфортно сидеть, а до этого, я говорю, вот я вначале садился, мне вот так вот, то есть вот как было мне вот так комфортно, сейчас мне вот так комфортно. Это, конечно, фантастика. Окей, возвращайся на четвереньки. Снова возвращаешься на ровные четвереньки. И сейчас отсюда тебе нужно правую ногу вытянуть назад. А, вот так. Вытянул. Нет, наверное, надо показать. Давай покажем. Давай. Давай. Правую ногу вытяни назад Есть. и уведи ее в сторону. Вот тогда вот так. Да. Ну, там, друзья. Окей. Так. Уводишь Ага. назад и ставишь ее в сторону. Супер. Поставь ее на всю стопу. Присогнем ее, потому что иначе тебе будет очень неприятно. Чуть-чуть присогни еще. Смягчи колено. Во! Супер. И сейчас что важно? Мы фиксируем вот это вот внешнее ребро стопы в пол. Знаешь, где тянет? Где? Вот здесь. Это длинная малоберцовая. Длинная малоберцовая, друзья мои. Длинная малоберцовая. Ёшкин-кошкин, как больно. Можно помассировать, если тянет. Вообще, конечно, можно ее помассировать вот здесь. Ох ты ж мамка моя! И моя тоже, кстати. И твоя тоже, кстати. Ух ты! Ну так. Что там? Это массада приемы какие-то. Ты помнишь волну, которую мы делали? Да. Хорошая новость, тебе нужно будет делать ее же, только вот в этом положении. Офигеть. Ты можешь левую ногу чуть-чуть отставить в сторону, тебе будет не так приятно, но тем не менее. Да, у меня потянуло все внутри, начало тянуть все внутри. Да. Ну, Что мы внутри, делаем это в смысле здесь? вот здесь вот, да. Да, Ага. это нам обязательно для хорошей аэропозиции, для хорошей езды на велосипеде, бега, ходьбы и вообще, в принципе, жизни нам нужны хорошие подвижные приводящие. То есть не просто сильные, когда вы сидите вот в этой Wi-Fi зоне в тренажерке и сводите, разводите колени, да? Ага. А когда вы именно умеете их двигать. И вот в этой волне они сейчас начнут все перекатываться. Смотри, волна будет намного меньше амплитудой. Да, я не смогу большую. Да, то есть не я везде от нее уже большую весь амплитуду. натянутый, да. И присогни колено. Ага. У нас нет цели натянуть все Ага, как понял, это. да-да-да. Ага. Снова начинаешь с раскрытия таза. Отлично. Смещаешься назад. Все, видишь, он уже больше не Уже идет. больше не идет. И вот отсюда ты уже подкручиваешь, толкаясь внешней стороной правой ноги и снова раскручиваешь. Оп! И снова поехали. Идем назад. Подкрутил. Отлично. Правую ногу прижимай. Ага. Просто очень небольшие движения. Но вот здесь все начинает крутиться, откручиваться, раскручиваться. Да, кстати. И оно прям прокручивается. Если мы посмотрим вот с такой перспективы, на самом деле нога в очень большом отведении. Да, то есть это прям такой челлендж, это такой вот... Офигеть, вообще, что Это происходит? далеко не все девочки смогут сделать. Офигеть. Да, если мы вот с этой стороны будем смотреть. И еще попробуй вот этой подвздошной костью потянуться в пол немножко, вперед его. О! То есть надо и таз выкручивать, и кости в пол тянуться. Да, еще вот здесь ровно оставить. Ага. И вот это толкнуть вверх. И что же И происходит? голову чуть вверх. Да. О, а
теперь поехали. Волна. Отлично. Снова раскрывай. Раскрывай, раскрывай. Волна. Если вам здесь супер легко, так же как Мише, Чего легко, в смысле? мы можем добавить немножко огня сюда, поставить руки на предплечье. Попробуй это сделать. Аэропозиция, помнишь? Чем я согласился? Ну да, окей, конечно, есть гораздо более гибкие ребята. Вспомни про разгибание грудной клетки. Мячик толкаешь вперед, мячик которого нет. О, красота! И вот теперь амплитуда будет крошечная. Скорее всего, на видео она прям будет не сильно видна. Но я хочу, чтобы ты немножко раскрыл седалищные кости, чуть сдвинулся вперед и сделал маленький перекат тазом вперед. Поехали, волна, та же самая волна. Отлично. Снова раскрыл, грудную клетку потянул вперед, и снова поехали назад и вперед. Супер, красавчик. Еще один раз, всего один. Если вам здесь нестерпимо больно, мы не терпим здесь боль. Дискомфорт, да. Вот это ощущение перетирания, да. Боль, нет. И теперь левую руку ты поставь на ладонь в центр. Левую. В центр. И начни раскрывать правую руку в сторону, раскрывая грудную клетку. Вот так? Да. Ой, там что-то хрустнуло. Там, похоже, что-то отклеилось. Что-то сломалось или Пробудилось починилось. мировое зло. Хорошо, отталкивайся левой рукой. Ага, толкай Прям прям. толкай ее. Еще толкай, как будто отжимаешься на ней. Да-да-да, есть. Ага. Погрузи ногу. Ага, погрузил. Чуть меньше выкручивай плечо и докрутись именно грудной клеткой. Вот. Ёж, матрёж. Да, прекрасно. А еще погрузи левую ногу, левую голень в пол. Есть. Ага. Закручивайся обратно. И еще буквально 2 раза, чтобы мы уж так... Это такой немножко релакс Да, для очень нервной релакс. системы. Нет, на самом деле, друзья, конечно, совсем... Да, то есть мы просто Жесть. ее... Ух, какая... Еще один раз давай сделаем. Что, еще другая сторона будет, да? Нет. Что ты? Хорошо. Теперь сначала остаешься здесь. Ногу сначала возвращаешь назад. Ребята, это очень важно, что ногу назад сначала возвращаем. Вот так. Да, и только потом ее возвращаем. чтобы она правильно встала как будто в пазуху, что ли, ты имеешь в виду? Чтобы резко не дернуть фасцию, которая там натягивалась. Ёшкин, это как будто чужая нога стала. Ну, в Попробуй смысле, сделать симметричную волну снова, которую мы делали до этого. ну, в смысле, просто, да? Вот обычно? Просто, да, раскрываешься. И ты будешь чувствовать большую разницу в правой и левой стороне. Это пипец просто. Я хочу прям сесть вот сюда, вот прям, и у меня таз останется. Смотри. Да. Ёшкин-кошкин. Нет, тут, в смысле, тут не могу, а тут прям офигеть просто. Офигеть просто. Фишка аэропозиции, что мы как будто сидим в одной плоскости, но на самом деле, чтобы сесть хорошо в этой плоскости, нам нужно работать всегда в 3D. Любая тренировка должна быть во всех плоскостях, то есть это далеко не только движение Офигеть в какой-то просто. одной Это плоскости. чужая нога вообще. Что мне? Чья это нога? Кто мне ее приделал? Нет, в смысле, друзья, еще раз, я всю жизнь живу с ощущением, что я максимально не гибкий. Это неправда. Это неправда, да, и поэтому, то есть для меня эти амплитуды, которые, ну, наверное, многим из вас кажется, ну, я всегда так делаю, блин, для меня это просто офигеть. Хорошая новость, Миш. У тебя есть вторая нога. Окей, да. Ты помнишь, сначала мы ее... Давай вот Да. так вот, да, чтобы было понятно, может быть, людям с этой стороны С этой попробуем. стороны. Да. Куда ты ногу поставил, друг? Сначала назад. Сначала мы ее... И сначала вернись на четвереньки. На Сделай это четвереньки. красиво. Красивые четвереньки. Сначала вытянул ее назад. Вытянул назад, Повернул в бок. повернул в бок, поставил на Упер внешнюю ее сторону. внешней стороной. Да. И сразу Ух, там вообще присогнул, просто да, всё потому болит. что ей не нравится. Помнишь, мы здесь немножко тоже подшаманили, здесь тоже Да, и раз там уж- внизу на ноге прямо какой-то вообще портал в ад открывается. Да. И здесь, кстати, вот не так интересно вот здесь, сколько интересно, наверное, будет тоже вот здесь в районе пятки. Что происходит? Сейчас мы тут чуть-чуть... Как будто внутрь она, как будто пальцы засунула под кожу. Ух, жесть, Ну, как так будто обычно связку Ник. вытягивают из меня. Обычно мне предлагают... Это легкая тренировка, друзья. Она поможет вам стать лучше. Recovery. Вот. И когда мы вот это поделаем... Кстати говоря, чтобы получше стал большой палец, можно вот здесь вот мышцу, отводящую большой палец, немножко пошаманить. Простите, это жесть, я не знал, что так больно бывает. Годы обучения делают людям больно. Черт, это Зачем точно... Я не знаю, что это. Это, блин, ребята, это... Вот, смотри, это запоминай, шаолинские специалист. техники удара одним пальцем. Да.
Маньяки мне точно не страшны. Да вообще. Воспитали хорошо. Ага. Смотри, сразу нога прямая, да, чуть-чуть. Да. Вот. Да, нет, сильно отпускает, конечно. Да. Все, мы, насколько смогли, поставили здесь ногу. Смогли, сколько смогли. А грудную клетку чуть вперед. Супер, красавчик. И поехали делать небольшую волну здесь. Опять же, насколько оно. мы можем. И подкручивай. Что мне не нравится здесь? Ты начинаешь идти с грудной клетки. Да. Я хочу седалищные кости. Вот отсюда. Ага, Поехали. я понял. Для этого надо их как бы Поехали. натягивать. Нет, не верю. Вернись назад. Ага. Седалищные кости. Вот. И понял. волна. То есть как будто, ребят, знаете, вот вам нужно, как будто вам крючки прицепили к вершинам седалищной кости и попки, и вам как бы за них тянут. То есть Да. как будто вот не вы сами их тянете, толкаете, а как будто вот за них тянут. Как будто вот так вот прикрепили берут и начинают тянуть да, назад, как будто только за вас седалищные тянут, да. кости. Это удивительно, это странно. Давай еще. Объяснить? Как это вообще объяснить? Вспоминай про вот эти два слинга Да. и их пересечение, то есть точка пересечения посередине. И прям попробуй сфокусироваться на том, как у тебя бедро относительно таза тоже двигается. Да? Ага. То есть вспомним теорию относительности. Это не про это, но тем не менее. Ага. Таз двигается, и как бедро внутри него тоже прокручивается в этот момент. Офигеть, и все да. внутри. Да. Офигеть, это как будто что-то чужое происходит. Супер лайфхак. Когда ты будешь идти в следующий раз вот в эту волну, вот здесь сделай хороший вдох и попробуй прям выдох внутри живота сделать. Поехали. Выдыхай и вперед. Вот, смотри, какая красота. Снова на вдохе назад. И вот он выдох, и прям почувствуй, как у тебя весь кор тоже уходит вот в эту... Кошку. В кошку, да, то есть у тебя все внутри, все мышцы глубокие живота, спины и всего остального. Да, прикольно, кстати, и даже правая нога работает. Конечно, тут работает правая нога, там ягодицы будут очень хорошо работать. Для тех, кто хочет красивую попу, это идеальная работа. Еще раз. Ну, давай для симметрии поставим предплечье вниз. Сразу вспоминаем про грудную клетку. Вот эту часть, да, именно грудную клетку больше. Именно мячик вспоминай. Ага, мячик. Вспоминай Все, давлю. Меньше шея, больше грудь. Ага. Отлично. И снова здесь супер маленькое движение назад. И подкручиваешь. Отлично. Снова супер маленькое движение назад. Снова седалищные кости. Еще седалищные кости. Дави. Угу. Супер, красавчик. Еще буквально один раз давай сделай. Пружинка. Правую руку ставишь в центр. И раскрываем ее. И помнишь, да, ты прям толкаешь от нее плечо вот сюда, прям посади плечо в сустав. В сустав, ага. Да, то, чтобы оно не вываливалось. Вот это очень красиво. Можешь взгляд направить на пальцы. Ты еще добавишь сюда ротацию. Надави хорошо ногой, второй ногой тоже. И сейчас от ребер возвращайся обратно. Выдыхай. Когда ты идешь вверх, ты идешь от руки, рука, взгляд. Поехали. И вот ты докрутил ребра, оттолкнулся правой рукой, прям как следует. Во! Обратно от ребер. Сделай еще 2 раза. 2 самых красивых раскрывающихся раза. И мягко будешь возвращаться. Сначала ногу назад. Ставишь ее на четвереньки, делаешь симметричную волну. Обязательно после асимметричной работы мы всегда зафиналиваем эту историю. Это была какая-то хрень. Давай еще раз нормальную кошку. Во! Ну вот, да, собственно, и супер. Чуть-чуть отдохни. Дай себе немножко передохнуть. Отлично. Ага. Сядем 90-90. Вот это будет небольшой такой практически челлендж. Ну, то есть у меня на вот, будущее. Да, Миша, как раз плохо. здесь мы будем проверять, как это у тебя будет в динамике. Какая задача? Задача у тебя будет просто взять колени, перекинуть их в другую сторону. И это первая часть задачи. Попробуй. То есть для меня это выглядит как, знаете, люди, которые типа, смотри, все очень просто. Встаешь и делаешь тройной фляг назад. Окей, неправда. Давай. Раз, да. И перекатываешь. Так, я понимаю, что сложную версию мы не будем, да, делать сегодня. Итак, это твоя зона роста. У нас в каждой тренировке должна быть зона роста. Смотри, что ты будешь делать в перспективе, на что я от тебя жду. Когда ты будешь перекидывать ноги, тебе нужно будет встать. Смотри. Красавчик. Смотри. Молодец. Зона роста. А? Смотри.
перекатываешь ноги, встаешь Нет. и садишься обратно. Нет, на самом деле я мечтаю так вот сделать. Эта история, вот эта история. У меня вот это как бы гопник скват, да, или как называется, у меня он вот на самом деле. То есть это как бы достаточно, это не очень хорошо. Ну, то есть как бы я еще более-менее могу на... Гопник скват. Да. Славик скват, да. То есть на самом деле, конечно... Точно тренировка. В идеале, конечно, хорошо там прям с пяточками сидеть на полу, да. То есть у меня вот так вот пятки на полу сидят, и то я сейчас как бы в смысле по делу упражнения. Обычно я так не могу сесть на самом деле. Но вообще как бы я только так могу сесть. А это, кстати, на самом деле супер важная штука для жизни. Особенно после 40. У Димы профессиональная просто, он уже сел такой, типа, я тут всегда. Так. Мы тоже прям скажем, как бы не, знаешь, не как бы не в поместье в Лондоне. В рабочем районе Казани, да. То есть ты говоришь, что дальше, типа, основная идея будет в том, чтобы вот отсюда как бы вставать. Ёшкин-кошкин, ладно. Оставим это, друзья. Если кто-то может так сделать, в комментах в Телеграме пришлите. Да, вставай. Подожди, а это вообще надо делать как упражнение? Вот эти да. вот сколько раз? Опять же, пока не станет совсем легко. Перекидываешь ноги. Ну вот за тренировку сколько в целом? То есть минута, 2, 100 раз? Я думаю, 1000. раз 5 перекаты. И потом мы просто стараемся встать. Сначала можно помогать себе рукой и вставать. И затем уже, когда ты можешь это делать легко, и контролируешь, ты хозяин своих тазобедренных суставов. И когда ты хозяин своих тазобедренных суставов. И своего мочевого пузыря. Особенно важно после 40, друзья. Это я своим мочевым пузырем командую. А не он мной. Давай, попробуй просто чисто ради интереса встать. Вот, в смысле, действительно, ты имеешь в виду, вот, в смысле, с руками? Да, окей. Да. Для начала с руками. Постепенно ты их убираешь, и уже это будешь делать абсолютно легко, свободно. Кстати, тоже челлендж, на самом деле, если честно, за 40 дней, я не знаю, реалистично или нет в моем случае, но... Попробуем, но научиться как бы без рук вот это делать, это, кстати, круто, на самом деле. Да, окей. Здесь достаточно большая... Смотри, можно дурацкий вопрос сразу, пока мы снимаем? Среди велосипедистов и бегунов очень много достигаторов. Так. Потому что это причина перетренированности, проданных квартир и почек за новые велосипеды, которые не дают ничего нового преимущества. Но, в смысле, здесь имеет ли значение количество? То есть, если я буду делать по 200 раз в день, буду ли я лучше прогрессировать? Или как бы... Нет. Здесь имеет значение только качество и внутренние ощущения. К сожалению, что тяжело понять с профессиональным спортсменом, это действительно тяжело. Это ощущение того, что нет какого-то универсального числа, сколько раз тебе нужно повторить. Нужно прислушиваться к себе, а это очень сложно. Очень сложно понимать, когда такой, слушай, у меня вот переключается такая работа на другую работу. И вот здесь придется слушать себя, придется слушать и понимать, как у тебя это все внутри происходит. И когда ты понимаешь, что вот здесь ты уже поднимаешь поясницей, все, это уже мы здесь заканчиваем. У нас здесь работа чисто на тазобедренных суставах. И когда они мягкие, скользят, у них все хорошо, все классно. Когда здесь больно, неприятно, нет, мы это не продолжаем. Окей, ну и, наверное, из примеров таких, да, для спортсменов. Настя, кстати, работала с профессиональными хоккеистами в Казани и вообще там с многими профессиональными спортсменами, поэтому она понимает, о чем говорит. Любовь к спортсменам. Да. Здесь очень важно тоже понимать, я вот как другой пример приведу, возможно, кто-то, если из вас занимался всякими реактивными видами спорта, типа спринта, там, да, или, не знаю, тяжелой атлетики, что-то такое. Есть вот это ощущение, когда вот взрыв, когда вот эта резкость, когда вот эта вот как бы реактивность закончилась, и вы уже начинаете как бы уже медленные движения становятся тяжелыми и так далее. Да, вот как, например, когда вот спринт ты делаешь, когда у тебя выбегание из колодок, например, ты вот чувствуешь, что 3-4 раза ты можешь это сделать так легко, пружинисто и так далее, а потом у тебя начинается уже, ну, как бы тягомутина. В этих движениях, насколько я понимаю, да, вот то, что Настя говорит, то, что здесь тоже очень важно, что вот заканчивается условно вот это вот правильность движения, начинается как бы тягомутина. Вот она не нужна, она не дает прогресса, да, потому что вы вот взрывную скорость не можете развивать, если делаете как бы это медленно, да, и вот поэтому 3-4 раза супервзрывных ускорений достаточно, но они должны быть с максимальным намерением, и вот здесь тоже намерение важнее. Окей, погнали. Погнали. Мы чуть-чуть поработаем с вестибуляркой, закончим работать с фасцией. Смотри, в чем будет фишка. Тебе нужно будет уйти примерно в твою аэропозицию, поставить одну ногу вверх, вперед, вторую назад, раскрыть седалищные кости, чуть наклониться вперед. И мы здесь оставим, смотри, уже классно, да? У меня, знаешь, что, у меня колени хотят вот сюда уехать. Ага. Нам намного лучше ощущение. Все, мы стоим здесь. И пока мы стоим здесь, поставь палец перед собой, плечо чуть расслабь. А вы пока тоже поставьте палец в комментариях. Тебе нужно сейчас фиксировать взгляд на пальце, а потом на точке на стене. Просто фиксируй взгляд туда, сюда, туда, сюда. Что мы здесь делаем? Мы тренируем нервную систему фокусироваться на ближнем плане, на дальнем плане, что будет критично важно для велосипедистов, при этом оставаясь в позиции, когда у тебя все безопасно, все классно. Нормально? Да.
Нормально. Убираешь палец, моргаешь немножко. И сейчас вот в этом положении просто двигаешь глазами вверх-вниз. Только глазами вверх-вниз. Только глазами вверх-вниз. Только глазами вправо-влево. Руки можешь поставить на локти, как будто у тебя все еще аэропозиция. Плечи раскрыл, грудь, мячик. Серьезно. Грудь, мячик. Угу. Ага. И теперь самое прикольное. Когда мы едем на велосипеде, ходим, живем, мы очень много моргаем. Угу. Когда мы моргаем, наш мозг оказывается в полной темноте. Угу. Мы этого не фиксируем, но он оказывается в полной темноте. Закрой глаза. Поверни голову вправо. Поверни голову влево. Вверх. Вниз. Снова влево, вправо, вверх, вниз. Ускоряйся. Не теряй грудь, не теряй седалищные кости. Что мы даем здесь? Мы даем безопасность нервной системе в этом положении. Мы показываем, что здесь все окей. Он никуда не умрет, не упадет, его не съест ни один крокодил, пока он с закрытыми глазами. Открываешь глаза, быстро моргаешь. Угу. Мягко подкручивай таз, возвращаешься обратно. Оп. Ну и то же самое можем повторить. Мы можем повторить, да, сейчас мы не будем это повторять в силу того, что у нас нет времени. Мы сделаем сейчас очень-очень крутую вещь. Будем воспитывать в твоей ноге реактивную силу. Тебе нужно поднять ногу. Чем ты ее поднимаешь? Усилием воли. Усилием воли. А нам нужно будет... Смотри, видишь, квадрицепс напрягся, Да. мышечная работа, тяжело. Да, я как будто отклоняю корпус назад, чтобы поднять эту ногу вперед. Представь, что вот Да. на том месте, где у тебя будет педалька, Да. там у тебя есть батут, пружинка. Опусти вниз, смотри, поставь ногу, опусти пятку, и представь, что ты отпружиниваешь от передней части ноги, и бросай ее обратно, и отпружинивай снова. Она мягкая. Пока это мышечная работа. Чувствуешь? Прям отпружинивай. Смотри, чтобы нога перекатывалась. Я понял, что ты имеешь в виду. На мою ногу посмотри. Посмотри еще раз на мою ногу. Она отпружинивает. Она ставит пятку и отпружинивает. Перекатывай стопу, пожалуйста. Так. Она пока не отпружинит. Она касается, и ты ее поднимаешь квадрицепсом. Я хочу, чтобы ты почувствовал, что здесь прям батут. И смотри, она перекатывается. Видишь, вот так. Раз, раз. И в какой-то момент вот здесь такая раз, и всплыла. Снова бросаешь, и всплыла. Помнишь, у тебя вот эта часть работала? Понял. И ты делаешь это... Ты как бы запускаешь движение, как будто... С задней линией. Да, с задней линии от пятки. Ахиллом. Да. Ага. Это пружина ахилла. Ага. Пружина Вообще другое движение. ахилла. Пружина ахилла. Ага. И теперь добавь в нее амплитуду сзади. И она будет добавлять реактивность. Да. Это мышца. Хочу фасцию больше. Прям сядь на нее и отпружинь. Прям. Сядь и отпружинь. Да. Сядь и отпружинь. Она прям натягивается сзади, друзья. И отпружинь. Да, я сейчас покажу, да. Вот она прям, вот здесь вот мы... Я чуть-чуть то, что чувствую, говорю на самом деле. Вот здесь вот прям натянулась, я прям чувствую, как у меня вот эта вся вот линия там, да, она вся напряглась. И я как будто ей как бы запускаю. Еще прям толкай назад пол. Это... Вот она. Она улетает сама. И она просто возвращается. Да. Это вот она, реактивная сила. Да, из прикольного, то есть действительно как бы, то есть ты в какой-то момент перестаешь чувствовать квадрицепс, и полностью она как будто вот на другой, не знаю, тяге ходит. То есть вообще 0 усилий. Цель. То есть как будто 0 ты усилий. используешь свои какие-то внутренние пружинки, да. Именно. Наша задача переключиться с мышечной работы на фасциальную. Офигеть, Теперь просто ради интереса попробуй сначала одну ногу поднять, потом вторую. Ты сам почувствуешь, насколько это большая разница. Вообще, в смысле, вот я прям чувствую, что она стала ходить. Да, то есть вот это прям тяжелая, прям она тяжелая нога. А это прям легкая нога. Офигеть. Попробуй. Сначала, начинай с положения стоя. Да. Чуть-чуть нога впереди. И вот здесь. То есть сначала нам нужно немножко включить эту пружинку. Видишь, она сначала не хочет. Вообще не хочет. То есть она пока просто не понимает, она делает это мышцей. Да. А тебе нужно включить заднюю поверхность, отпружинить, представить, что там батут. Вот уже лучше. Уже лучше, уже начинает взлетать. Да, очень странно, не могу объяснить, что именно чувствую, но постепенно, если начинаешь думать об этом, Мы переключаемся. о стопе, об ахилле, вот когда думаешь об ахилле, прям я представляю, как у меня ахилл поднатягивает, как у меня вместо ахилла у меня как будто, как это называется? Пружиночка. Ну, пружиночка или я эту эластичную ленту представляю эластичную. Начни уводить назад. И вперед. Пока тяжело. Конечно, тяжело. Но не должно быть легко. Никто не обещал, что вот будет она. легко. Вот она, вот пошло сейчас. Прям пружинь. Снова задняя поверхность тебя толкает вперед. Не передняя, не квадрицепс. Ты Вот прям она. сзади.
Прям представь Вот визуально весь слинг сзади, Вот вся она. твоя задняя линия, и смотри, она как Вот классно взлетает. Даже видно, насколько движение становится легче в этот момент. Мягче. И оно, смотрите, Ровнее, без квадрицепс рывка, намного да? мягче, оно без рывка, и оно классное. Да? Гуд? Ага, вообще. Гуд. Офигеть. Сядь, пожалуйста, с прямыми ногами, и мы сделаем завершающее прикольное упражнение. Ага. С прямыми? Да, просто попробуй снова потянуться вперед. Ну, то есть, да, мы почти дотянулись. А сейчас мы сделаем магию, которую вы можете делать каждый день. Поставь перед собой правую руку. Нормально? Да. Начни указательным пальцем делать круги. Только не смотри на свою руку. Она без тебя справится. Я не уверен. Ёшкин-кошкин, что происходит? Почему у меня другие пальцы вращаются? Да, и другая рука тоже. Не давай. Ага. Только указательный палец делает круги. Больше никто, ничего, никакие пальцы. Ага. Теперь только средний палец делает круги. А он не умеет вообще. Я понимаю, но очень надо. Если твой мозг не знает, где находятся твои руки, то он представляет их как что-то закрытое. Когда это что-то варежку, закрытое, да? как варежку. Представь на уровне инстинктов. Да. Если ты постоянно держишь, значит, тебе нужно постоянно блокировать плечо. Да. Чтобы, ну, если вдруг что-то, да, указательный, средний палец продолжает делать, да? Давай, безымянный. Он там есть. Ребята, у меня нет безымянного пальца. Нет, без шуток. То есть я чувствую указательный, я чувствую средний хуже, и безымянный как будто его не существует. То есть он может вращаться вместе со всеми. Вся рука. Но он один. Блин, стрёмно. Да. Не Офигеть. смотри на него, он без тебя справится. Визуально не подключаем. А знаешь, в чем прикол? Я вращаю, я пытаюсь вращать вот этим пальцем, и у меня все вращается, у меня квадрицепс ноги напрягается. То есть это о чем говорит на самом деле? Это говорит о том, что реально, в смысле, я весь, значит, ну, то есть, типа из-за одного чертового маленького пальца у меня весь организм в напряжении находится. Да. И мизинец, прикинь. А вот он, кстати, более-менее. Он более-менее, да, смотрите, он прям это аристократично, когда пьешь чай просто сразу. Да, я аристократ из рабочего района Казани. Ну, естественно, большой палец, он тоже будет прекрасно это делать Потому без что тебя, телефон, да. потому что телефон сделан. Стряхни всю руку целиком. И теперь поделай вот такие вот движения. Прям до конца открывай, до конца закрывай, до конца открывай, до конца закрывай. Ты меня сейчас будешь ненавидеть тихонечко, но это тебе понравится. Угу. Ну, чувствуешь, как уже там рука такая? Да, она уже напрягается, Я вот уже прямо не вот здесь хочу. вот, да. Да. И уже, да, очень лениво, да. И снова ее скинь. Теперь просто сравни длину рук. Оба! Да не может быть. И теперь наклонись вперед. Офигеть! Ребят, смотри, там реально, там плюс 5 сантиметров. Там плюс 5 сантиметров просто. Что с рукой произошло? Что ты делаешь? Какого черта происходит? И если бы я жила в Средневековье, меня бы давно сожгли на костре. Да, и это, ребят, вы понимаете, мы снимаем рано утром. То есть рано утром, это ты, значит, такой весь расслабленный, лежал на кроватке, спал. То есть это не то, что ты весь день Я сидел спала, за компом работал, и такой пришел, ну, как бы, не, в смысле, ты как бы, ну, в нормальном, ну, то есть ты как в расслабленном состоянии. Офигеть. Вторая рука. Да. Указательный палец. Руку правую успокой. Я не могу. Сейчас правый будет очень хотеть помогать, тем более, Да, если вы хочет. правша, и первую вы делаете правую руку. Да, у меня... Ага. Первую лучше делать правую руку, если вы правша, левую, если вы левша, это для вашего мозга будет безопаснее и спокойнее. Ага. Средний палец. Типа, если делать... Наоборот, уже стресс какой-то будет. Да? Тут вроде как твоя рука. Посмотрите, как раскочеверяжились пальцы. Вообще жесть просто. Я просто, никогда не происходит? думал, что у меня такие проблемы с руками. Я всегда думал, что у меня все норм с руками. Это не с руками, это с мозгом. Да, это просто жесть вообще. Реально жесть. Это как будто, в смысле, я не знаю, что происходит. Как ушами двигать. То есть, ну, типа, нереально. Безымянный? Ё-смотри. Ну, кстати, вот он вот здесь вот безымянный почему-то получше, чем средний. Удивительно, да? Или кажется мне? Угу. Я даже посмотрел на него на всякий случай, чтобы понять, вообще он двигается или нет. Это он или нет? Это он или нет, да. Так, рука. Да, вообще жесть просто. Мизинец. Офигеть просто. Что происходит? Кто здесь? Да. Ну и большой немножко подвигаем. И пельмешки. Пельмешки. Быстрые пельмешки. Ладно, левая рука не хочет делать быстрые пельмешки, Вообще я понимаю, не хочет. но как бы у нее нет вариантов, Да, она хочет быть согнутой всегда. Да, она не хочет этого делать. Да. Снова стряхиваешь, сравниваешь длину рук, уходишь вперед. Не, ну вот уже, да. Смотри, они уже человеческие. Да, реально, смотрите. Да, видишь, мы почти дотянулись до пальчиков. Да. Если мы тебя так еще подвинем сюда, то мы, собственно, до них докинемся. И теперь вставай наверх. Вставай наверх. Вставай на Чтобы спину. зафиналить всю эту историю, помнишь историю про пружинку, да? Да. Мы с тобой поделаем очень классную пружинку, которую ты можешь делать каждый день. И здесь тоже очень важно ориентироваться на ощущения. Сначала просто кивни головой, начни стекать вниз, полностью в наклон вперед, в roll down.
И согни ноги так, чтобы у тебя руки встали ладошками. Ага, вот. Есть? Да. Помнишь, мы делали пружинку ногами? Да. Вот сейчас представь, что у тебя батут на руках. Ага. И ты себя толкаешь чуть-чуть вверх и обратно падаешь вниз. Плечи расслабь и просто представь, что вся твоя задняя линия, включая спину, включая затылок, это все большая пружина. И с каждым разом прям толкайся руками так, чтобы тебя поднимало все выше и выше. Но ты прям пружинишь. Ты такая, знаешь, это кукла детская. Угу. Надо легкое движение должно быть. Легкая. Ты прям Реактивное, именно но руками. легкое, да. Реактивная, но легкая. И сейчас почувствуй силу в ногах, почувствуй, что они на самом деле очень сильные. И когда ты поднимаешься вверх, добавь выдох, чтобы включился твой кор. Внутри глубокие мышцы кора. Как интенсивно качать пресс? Вот так. Так вы еще пресс не качали. Скажи, он начинает там подгорать немножко. Когда ты включаешь, когда ты вверх поднимаешься, все глубокие мышцы. Оттолкнись еще сильнее от рук. Прям упади вниз, еще оттолкнись. И последние 2 раза. Завершающие самые красивые. Намного более свободное движение стало. Поднялся вверх, чуть растянись, просто уйди вниз. Тихонько раскрутись назад. Сидеть. Раскрутись назад. И давай сделаем ретест аэропозиции, который мы делали в самом начале. Угу. И посмотрим, как она у тебя сейчас. Грудь вперед. Седалищные кости назад. Но я считаю, это успех. Посмотри, где мы сидим. Да. Фу. В общем, друзья, смотрите, это был необычный выпуск. Во-первых, я устал, хотя я думал, что мы просто... Честно, я не знал, что будет, то есть я слежу за тем, что делает Настя, но я не знал, что будет, потому что у нее методики прям самые современные, те, которые вот на передовой. Такого еще в интернетах не показывают практически. И, в общем, если вы думали, что в этом выпуске нужно будет, типа, посидеть вот такой растяжки, посидеть вот такой растяжки, ну или там вершиной всего западного и российского ютуба это поделать мобильность, там, да, типа казаков и так далее, то, сорян, наверное, разочаровали. Но для тех, кто ищет действительно современные методы, которые позволяют включить не просто мышцы в работу и связки, но еще и мозг, и удивительно, как это работает. А это работает? А это работает, да. И Настя работает с огромным количеством, я говорю, разных людей, которые восстанавливаются после тяжелых травм, профессиональные спортсмены, которые восстанавливаются, возвращаются в спорт или хотят улучшить какие-то свои двигательные характеристики. Поэтому мне кажется, что... Что говорить? 40 дней? 40 дней и посмотрим, как твоя аэропозиция улучшится или ухудшится. Мы не знаем. Да, при этом, друзья, давайте так, еще раз скажу, что кто-то может подумать и написать в комментарии о том, что не, но если ты никогда в жизни не растягивался, то любая растяжка тебя за 40 дней сделает как бы чемпионом мира по гимнастике. В моем случае это не так, потому что я последние несколько лет действительно пытался статически и по Ютубу тянуться, улучшать мобильность, особенно перед приседаниями, особенно перед этим. Если честно, результат достаточно слабый. И вот Настя мне объяснила как раз, когда я к ней обратился, что, возможно, дело не в мышцах, а, возможно, дело в голове. И вот попробуем сейчас вот таким способом. Ну, а вы напишите, как вам нравится, не нравится. Если нравится, мы обязательно с Настей запишем еще выпуски о том, как перед, например, тяжелой тренировкой готовиться к ней. Или что делать после тяжелой тренировки для того, чтобы ваши вот напряженные все, так сказать, отфигачившие, облактатленные мышцы, просто закисленные, вернуть в максимально восстановительное состояние. В общем, пишите, напишите вообще, как вам, потому что это экспериментальный формат. Такого мы еще не делали. Очень круто, что вот мы с Настей собрались, мы живем в разных городах, и наконец-то мы встретились в одном городе для того, чтобы записать для вас этот видос. Поэтому важно обратное мнение. Ну, или скажите, что не надо такого, покажите лучше. Велосипеды. Велосипеды и йогу. Да, и все такое. Мне кажется, как минимум, это было лично мне, я скажу, мне на самом деле важно ваше мнение, но лично мне было чертовски познавательно, чертовски интересно, очень необычно. В голове очень сложно принять, что эта штука эффективнее, чем классические методы в виде там йоги, балета, растяжки и так далее. Но я буду пробовать, и ничего, мне кажется, лучше не покажет, чем практика. Но какие эмоции я получил во время тренировки, это офигеть. То, когда ты просто минуту что-то поделал, и потом такой, офигеть, это как будто чужие ноги, руки, то есть ты совершенно по-другому начинаешь себя чувствовать. Возможно, не такая большая амплитуда, опять-таки, просто потому что у меня изначальный уровень достаточно низкий.
но ощущение совершенно невероятное. Я сейчас чувствую, как будто у меня, знаешь, вот как из велосипеда, знаете, как из каретки, когда, или там из цепь, когда смазываешь, вот она до этого крутилась так, и сейчас ты ее смазал, такая... Поехала. И вот у меня такое же ощущение в ногах, что типа, что вот они, в них были какая-то грязь, какой-то песочек, и сейчас как будто все такое мягкое, такое смазанное. Офигеть, то есть это невероятные какие-то ощущения. В общем, будем пробовать, телеграм-канал, все будет, на нас все ссылочки оставлю. Описание этой тренировки, что конкретно делать, в какой последовательности, сколько мы тоже напишем и в комментариях к видео, и обязательно в телеграм-канале. В общем, друзья, с вами был Физкультурник, наш экспериментальный тренировочный выпуск. Если интересно, пишите, будем делать что такое. Ну и вы знаете, неважно, друзья мои, на чем и как, главное получать удовольствие, кататься, кайфовать, заниматься спортом, потому что движение – это жизнь, а особенно после 40. Ладно, давайте будем на связи. Пока-пока.